навчального закладу і до звуків выпускного вальсу вас завжди оточували чуйні люди, які піклувались про вас. Завдяки їхнім старанням, знанням і, звичайно, витримці ви досягли результатів у житті. Сьогодні радіють за своїх учнів, проведжають їх в дорогу самостійного життя ті, хто розкрив перед ними таємниці наук, хто оболівав за них не менше, ніж батьки, хто радів їхнім успіхам і засмучувався через невдачі. У мистецтві человека, яка веде творчий клас, називають майстром. У спорті Хто готує команду, називають тренером у театрі режисером, а ще його можна назвати опікуном, другом, адвокатом, психотерапевтом. Усі ви, мабуть, здогадалися, що мова йде про тих, хто збагатив ваші серця, освітлив їх іскрами добра, завжди розумів, підтримував вас усі ці роки. Це ваші куратори. Ми запрошуємо на сцену шановних кураторів. Носик Валентину Володимирівну і диви. 30 ангелов. Настоящих, белых, пушистых, с крылышками. Так иногда случалось, я по секрету скажу нашим гостям, что они эти крылышки иногда себя снимали и превращались в таких маленьких-маленьких демонов. Но потом проходило время, они опять одевали эти же крылышки и становились самыми прекрасными, самыми чудесными детьми. Я помню тот день, когда мы с вами встретились. Вы были такие маленькие. Вас хотелось просто так обнять и защитить. Четыре года мы жили в нашей семье, в нашем доме, который назывался п 41 Четыре года я пыталась привить вам самое, самое э, все лучшее, сам научить вас всему самому, самому. что пройдет время, не завтра, не послезавтра, не год, не два, и вы когда-то вспомните и скажете сами себе, а Валентина Владимировна мне об этом говорила, а Валентина Владимировна меня этому учила. И это будет самым, самой большой благодарностью для меня, когда вы меня вспомните и через 10, и через 20, и через 30 лет. Я приготовила вам слова, бы такой небольшой, я назвала його заповідь. Я сейчас прочитаю, потому тому що у нас Перш за все, цінуйте батька і матір, не жаліть їм свого тепла, не робіть нікому зла і кривди, за добро, добром спішіть віддать. Не чиніть ще зради батьківщини, на чужині щастя не зазнать. Не забудьте мову калимо. Пам'ятайте, мамині пісні, згадуйте хоч інколи наш коледж. Тут лишились роки золоті. Не цурайтесь в праці ніякої, бо краса людини лиш труді. Дбайте про добробут України, хай ще стане щастя на землі, хай щастить вам завжди і усьому. Не зазнайте у горя і біди. Майте друзів вірних на дорозі, з ними легше по житті іти. Счастливый путь, мои дорогие. Судьи знают, что связанные с ними волнения и оморчения. Сегодня вы выходите на свою первую финишную прямую. И результат этих усилий ⁇ документ, который будет помогать вам определяться в нашей нелюбкой жизни. Диплом дает право самостоятельно сделать свой выбор, самоутверждаться и просто мечтать о будущем. Если есть мечта, это прекрасно, значит вы живете полноценно, плодотворно и осмысленно. Сегодня в этот торжественный день я хочу пожелать вам каждому воплотить свою мечту в действительность. И самому строить свою жизнь так, чтобы мы с гордостью говорили, это наш выпускник, это наш студент. Ведь мы очень переживаем за наших воспитанников и хотим, чтобы у вас всегда все было хорошо. Счастья вам, дорогие наши выпускники. Успехов! Здоровья вам и вашим родителям. И пусть ваш жизненный корабль всегда находит свою гавань. Попутного вам ветра! 13. Проект находился в разработке в течение четырех лет со дня запуска. В разработке участвовали уникальные личности. В процессе все вместе прошли определенный отрезок времени с необыкновенными путешествиями, каждая из которых по-своему повлияла на дальнейшую судьбу каждого из разработчиков. В начале процесса в нем участвовало 24 личности. Они все дружным и сложным коллективом с каждым днем настойчиво приближались к цели.